Это уже пятая школа по подготовке к специалистов в нашем офисе. Конечно, от школы к школе мы получаем больше опыта. Преподаватели, лекторы меняют методику, пробуют разные варианты. И практического задания, очень много вариантов по заданию приходит с реальных проектов. Уникальность кей-школы в нашем офисе в том, что школа совершенно бесплатна. Проводим мы ее периодичностью раз в год. Перед этим мы анонсируем на нашем сайте, в блоге, в соцсетях. Для нас важность этой школы в том, что лучших слушателей мы приглашаем на практикантскую программу. Эти люди действительно показывают проявляют себя хорошо на практике, устраиваются практически сразу в платные проекты, еще будучи на практике. Каждая QA школа по-своему по -своему, по -своему интересна, по-своему индивидуально. То есть люди были активные и в той, и в этой школе. С ними было очень приятно работать. В этой QA школе я должен сказать, что уровень ребят повыше, чем в потому что задания были сложнее. Мы давали больше англоязычной терминологии. Это Позволило нам как-то вовлекти их в вот, интернациональность нашего процесса работы. И ребята, должен сказать, справились. Это позволит нам, когда на практике мы уже будем с ними работать, быстрее их выпускать, быстрее подготавливать и делать из них лучших специалистов. Очень хорошо видно людей, которые имеют хоть какую-то техническую подготовку, с ними легче работать, но это не... Панацея ⁇ техническая подготовка, то есть если человек хочет учиться, хочет освоить профессию, он всегда это может сделать. Мы разбили весь курс занятий на 12 лекций. У нас получилось 11 тематических лекций с практическими заданиями, которые ребята выполняли дома. И получали соответствующие отзывы по выполненным заданиям. И последнее двенадцатое занятие был финальный тест, финальный экзамен, который, к сожалению, не все хорошо написали, но зато это нам помогло отфильтровать лучших и отобрать лучших ребят из школы. В этой школе было много перспективных ребят, которые пополнят нашу команду тестировщиков в компании Art. Раз в полгода мы обязательно проводим. Школы, не обязательно это будет КИА-школа, э, вполне возможно это будет или ЧАВА, или ДНР-школа. Приходите, мы вас ждем.